остались в равных составах, но, но конечно же удаление на 16-й минуте, которое, ну, даже если там и был пенальти, ну брать, удалять игрока, ну, я думаю, что арбитр ну, поступил не очень корректно по отношению к нам. Ну а по игре, ну я хочу поздравить Зирку достойная команда и э, неплохо они смотрелись на сборах и доказали, что очень хороший подбор игроков. Но пфф, мы немножко сегодня наши ну, защитники не так сыграли, как мы хотели бы. Ну и. Я думаю, что вот это удаление немножко испортило, испортило игру. Так что, ну ничего, будем, будем работать. И дальше. Сейчас, правда, перерыв у нас не вынуждены с, с Динамо 2, поэтому у нас есть время, чтобы еще больше подготовиться да, к чемпионату.